Кайгылы телесерджилерimiz бүгін яйыны девам ете ве мен сізлеріні небетеки мұсафырымызден таныш етмеге істейм. Бұл genç ama pek istidatlı Kırım Tatar yazıcısı ve endi adliyeci Bekir Ablayev. Selam aleyküm Bekir Bey. Aleyküm selam, Elmas Hanım. Hoş geldiniz. Bekir Bey, sizni Baxtlı Balalıq Daqqalari adlı kitabınız çıktı ve elbette ki bu münasebet ile biz sizni hayırlayımız ve bu kitap ne hakkında? Хотел бы сказать несколько слов о книге. Чувствовал за поздравления. Во-первых, эта книга называется «Мгновение счастливого детства», и это книга-сборник рассказов, которые были написаны мной на протяжении последних 10 лет. В эту книгу вошли истории, услышанные мной от моего дедушки Абдурешита. Помимо этого, туда вошли также темы, вернее, рассуждения о тех темах, которые меня действительно беспокоят ежедневно. И именно на страницах этой книги можно увидеть данные темы. Это тема истории Крыма, крымских татар. Это тема отношений между людьми, базовые человеческие потребности, ценности. И все это, скажем так, реализовалось вот в такой книге. Сейчас я демонстрирую ее на экране. Как раз книга называется «Мгновение счастливого детства». Она вышла на 3 языках, и об этом я сейчас хотел бы вам рассказать. Buyurunuz Bekir Bey. Книга вышла на 3 языках, на украинском, крымско-татарском и на английском языках. Во-первых, я хотел бы поблагодарить всех людей, которые помогли мне в издании этой книги, потому что это действительно большая работа переводчиков, литературных редакторов, потому что без их помощи действительно я бы не смог сделать то, что я запланировал. Во-первых, хочу сказать, что книга переведена на английский язык профессионалами, людьми, которые занимаются профессиональным литературным переводом. Помимо этого, на крымский язык переводилась рассказы из этой книги. Одна из преподавательниц в нашем Крымско-татарском культурно-образовательном центре в Крыму, в котором я тоже имею честь работать, Мамули Чабановой. Помимо этого, отдельные рассказы были переведены еще, скажем так, когда я учился в школе, и эти рассказы переводил журналистский коллектив таких газет, как «Яна Дуня» и «Крым». За это тоже я хочу поблагодарить их и сказать свою безмерную благодарность за такую помощь. К сожалению, я сам не могу пока писать на родном языке, на таком достаточно высоком литературном уровне, как пишут наши современники, крымские татары, но буду стараться, и, быть может, когда-нибудь уже и без переводчика обойдемся, и я смогу выдать сборник своих рассказов именно на крымско-татарском языке. Почему вообще важно? Многие спрашивают, чем эта книга отличается от других. Хотел бы сказать, что, во-первых, это впервые, когда моя книга вышла на 3 языках одновременно. И, к примеру, носитель украинского языка и носитель крымско-татарского языка может сравнить те самые переводы. Помимо этого, эта книга первая, которая вышла на английском языке, поэтому мне кажется, что через вот такой культурный продукт, даже через эту простенькую, на первый взгляд, книжку, сборник рассказов, мы сможем популяризировать историко-культурное наследие крымско-татарского народа в Европе и вообще в мире. Bekir Bey, aslında mına Ukrayna'da endi kaçıncı kitabınız çıktı, siz okuyasınız, çalışasınız, en birçok kitaplarını çıkarasınız. Mına kıtada kaçıncı kitabınız çıktı ve kimin desteğiyle sizin kitaplarınız çıkan? Во-первых, хотел бы сказать, что это уже 8-я моя работа. Не скажу, что эти книги написаны и изданы на высоком художественно-литературном уровне. Это, конечно, не так. Мне еще очень далеко до маститых крымско-татарских писателей, до зарубежных писателей, которых я для себя ставлю в пример. Но именно вот эта книга, хотел бы на ней сфокусироваться сегодня, потому что она является, скажем так, результатом моего литературного творчества за последние 10 лет. И мне очень важно узнать мнение
не только аудитории, в первую очередь, первой целевой аудитории детей, но также и взрослых. Помимо этого, я очень надеюсь, что эту книгу мы сможем презентовать и, быть может, распространить в культурных центрах Украины и мира среди украинской и крымской диаспоры по всему миру. Понимаем, что в условиях карантина и нынешней ситуации это проблематично сделать в офлайн режиме, но будем надеяться, пока что все проводится в онлайн режиме, поэтому, быть может, у нас получится презентовать эту книгу в огромных культурно-образовательных центрах Львова, Одессы, Днепра, Стамбула, Анкары и других городов Украины и зарубежья, Европы и мира. Ama bu kitabınız kim sizge destek etti? Да, забыл тоже сказать насчет и этого вопроса. Первое, что хотел бы сказать, что вообще кто мне помог и в издании этой книги, действительно, это моя общественная организация «Карамалиса», крымская родина, в которой я имею честь работать. И первое, что хотел бы сказать, что благодаря и поддержке Ани Фехана, Курсиитовой, главой организации, также и преподаватели нашей организации Мамуре Чабановой, помимо этого и литературных переводчиков, литературных редакторов Надии Гончаренко, мы смогли издать такую книгу. Первая, эта книга издана в рамках проекта про культуру Крыма «Йол». И в рамках этого проекта были, скажем так, реализованы множество культурных продуктов. Между ними, скажем так, вышла и эта книга. И благодаря вот такому сильному авторскому коллективу, в том плане переводчиков, литературных редакторов, также художников, о которых я, к сожалению, не сказал, хочу сейчас сказать, и огромная благодарность Марлену Гафарову. Я надеюсь, что она тоже смотрит нас с Крыма, потому что множество людей, которые приняли участие в издании этой книги, и именно находятся сейчас в Крыму, и я надеюсь, они тоже сейчас нас смотрят. Бекир Бey, biz sizin yenişlerini көргенде elbette ki hepimiz kuvanamız. Ve da bir kitap hakkında sizinle laf etmege isteyim. Gerçekten de pek gerekli kitap Kırım Tatar Tarihi. Bu kitap üzerinde siz çalıştınız ve siz nasıl devirlerge ait sayfelerini keşfettiniz? Первое. Сразу хочу сказать, что я не являюсь историком по образованию, но, скажем так, очень интересуюсь историей своего народа, крымских татар, в частности, историей Крымского ханства. И это учебник, о котором вы о котором вы только что упомянули, это было первое учебное пособие по истории Крыма и крымского народа, адаптированное для детей. К сожалению, до этого момента мы не имели возможности найти какой-либо литературный документ, научный документ, который был бы простым языком, объяснял бы детям историю Крыма и крымских татар. Поэтому в рамках проекта, исторического проекта, авторский коллектив, серьезный авторский коллектив, куда входили и всеми известная крымстатский историк Нара Бекирова, Андрей Иванец, Юлия Тыщенко, Сергей Громенко. Мы работали над книгой по истории Крыма и крымских татар. Что конкретно делал я? Я выступил одним из соавторов одних из разделов этого учебника, этого учебного пособия в контексте истории крымско-татарской государственности, а именно истории Крымского ханства. На страницах этой книги, этого пособия мы говорили о том, какие отношения политические, культурные, социальные были между крымскими татарами и украинцами. Мы говорили о политических союзах крымского хана и украинских государственников. Помимо этого, мы имели возможность размечать несколько мифов и стереотипов, которые навязывались о крымских татарах сначала Российской империи, а затем Советским Союзом. И я надеюсь, и вернее я знаю, что некоторые мифы мы действительно смогли развенчать, и благодаря этому культурному продукту многие люди, которые интересовались историей Крыма, узнали правдивые исторические сведения об истории одного из коренных народов Украины, а именно крымских татар. Как я уже сказал, мое задание было это изучение и описание, адаптация материала по истории Крымского ханства. Ведабрлей хахында сізден лаф етмеге істе, мұна Крым цемі болей хақында не айта білесіңіз?
Достаточно новый проект. Узнал я о нем совершенно случайно, поскольку в социальной сети Facebook мне обратился один из волонтеров, который занимался именно этим проектом. Этот проект, он был разработан организаторами, выступили платформа курсов, образовательных курсов «Прометеус» совместно с Киевским национальным университетом имени Тараса Шевченко. Я хотел бы сказать, что действительно большой и талантливый экспертный состав, который взял участие в этом проекте. Помимо этого, хотел бы сказать, что в чем уникальность этого проекта и, наверное, важность? Это через определенные тестовые задания, интересные материалы рассказать людям, которые, к примеру, не являются крымскими татарами, рассказать, кто такие крымские татары. Сам курс называется «Крым – це мы». А вернее, с кем ассоциируется Крым в первую очередь? Действительно, с крымскими татарами. Поэтому через этот проект многие люди, которые интересуются историей Крыма, они узнали о историко-культурном наследии крымско-татарского народа. Помимо этого, они узнали о культурах, обычаях крымских татар. И для того, чтобы все эти знания подкрепить, вернее закрепить, были разработаны специальные тестовые задания. Некоторые из них я проходил. Скажу прямо, даже в нескольких тестовых заданиях я допустил ошибку, но потому что я считаю, что каждому из нас нужно все равно учиться, обучаться и развиваться, и в историко-культурном плане тоже. Ve Bekir Bey, bugün siz nasıl leyhalar üzerinde çalışarsınız? Хотел бы сказать, что множество проектов, в которых мы содействуем в качестве Крымстарская общественная организация «Крымалисы», «Крымская семья». Для нас очень важно, вот это я хотел бы сейчас отметить, хорошо, что мы на телеканале АТР, по сути, главном рупоре Украины для крымских татар. Я хотел бы сказать, что все проекты культурологические, исторические проекты, которые мы делаем только с одной целью — помочь каким-либо образом крымским татарам, крымчанам и популяризировать наше историко-культурное наследие, наши культурные исторические институции в Украине и в мире. Если говорить о сегодняшних реалиях, то сейчас мы реализуем один из проектов по возрождению крымстарского языка. Я являюсь менеджером, не являюсь специалистом. Это уж точно у нас в команде действительно специалисты, это преподаватели крымстарского языка и литературы, которые прямым образом работают в этом проекте. В чем заключается проект? Проект заключается в том, чтобы разработать первые адаптированные учебники и рабочие тетради по изучению крымстарского языка на основе латинской графики. Наверное, многие из телезрителей видели и сейчас тоже покупают те самые учебники, рабочие тетради по изучению английского языка, французского языка, в которых пошагово с инструкциями расписано, как не носителю обучаться и овладеть этим языком. К сожалению, если мы проведем анализ научно-методологической базы изучения крымстарского языка, сейчас таких учебников и рабочих тетрадей не так уж много. И вот этими силами, нашими человеческими силами, мы хотим добиться того, чтобы создать такие культурные продукты для того, чтобы крымские татары, крымстарские дети и не только крымстарские дети имели возможность изучать язык крымских татар. Благодаря заданиям, которые будут там, благодаря интересным материалам, которые будут там, благодаря тем самым интересным картинкам, через которые мы сможем передать дух народа, историю, культуру, мы считаем, что мы сможем не только изучить, не только научить людей крымстарскому языку, но через данные учебные пособия, продукты, мы сможем рассказать им об истории и культуре нашего народа. Помимо этого, в рамках этого проекта мы готовим определенные видеоролики по литературе крымско-татарского народа. На днях, кстати, выйдет одна из видеоработ, посвященная Юнусу Кандыму, а также несколько других работ о выдающихся литературных деятелях среди крымских татар. Это, если говорить вкратце, о проекте, который сейчас реализуется. А вообще хотел бы сказать, что все, кто интересуется именно какими проектами опекается наша
организация, я предлагаю ознакомиться с социальными сетями в сети интернет, в которых подробно написано, чем мы занимаемся и какие проекты мы сейчас реализуем. Бекербей, çok sağ olunuz. İşlerinizde muvaffakiyetler tileyimiz. Sağ olunuz bizlerle bağlanğanınız için biz sizge can yürekten Siz de sağ olun. minnettarmız.